оливье, икра, звезды. Так чем же отличается Новый год от чаепития? Ну как же ты не понимаешь? Новый год — это когда мы все вместе украшаем елку, пахнет мандаринами, кошка играет с мишурой и много-много подарков. Так а в чем же отличие? Ну как же тебе объяснить? О, чаепитие. Давай останемся. Так а в чем же разница между Новым годом и чаепитием? Шляпник совсем не понимает, в чем разница. Помогите мне, пожалуйста. Вот оно, первое испытание. Нет. Ребята, а давайте поможем шляпнику и Алисе. Хорошая идея. Ну что, шляпник, теперь ты понимаешь, в чем разница между Новым годом и чаепитием? Да, теперь я понимаю. Кола, гуакамайер, гирлянда, конфеты. Это Новый год. Чай, плюшки, печенье. Это чаепитие. Спасибо вам, вы мне очень помогли. Может, попьем чайку? Пойдем быстрее. То ли мое волшебное зеркало разбито, то ли что-то неладное происходит в моем дорогом государстве. Ну-ка, ну-ка. О, батюшки. Здравствуй, волшебница. Почему ты такая расстроенная? Да вот, смотрю в зеркало и удивляюсь. Поссорились принц с принцессой. Да самое главное, что случилось? Принц полюбил другую. И что самое интересное, оба теперь тоскуют. А их друзья идут их спасать. Да ты что, дай-ка посмотреть. Вот, смотрите, это художник Пьер и его подруга Мэри. Они еще не догадываются, насколько сильно влюблены друг в друга. Как же мало у нас времени. А что будет, если мы не успеем? Принц будет искать себе новую принцессу. Может, это и не так плохо? Как ты можешь так говорить? Забыть о настоящей любви нельзя. Ведь она настоящая. И даже самое сильное заклятие не сможет переубедить любящее сердце. А это принц, тоскующий во дворце. Как же так? Стоило объяснить любовь всей моей жизни. Она тут же исчезла. Но у меня, кажется, нет шанса найти ее. Собери всех прекрасных дам в зале и определи, кому из них принадлежит это кольцо. Обрагима, моя возлюбленная. Внимание! Всем прекрасным и обворожительным дамам 30-го королевства срочно явиться во дворец! Вы знаете, как бы он искал другую, обманываясь чарами, все равно он по-прежнему любит принцессу. Des millions de secondes instantanées
Но не все же потеряно. Мы сможем как-нибудь помочь? В это трудное для королевства время мы обязаны сделать все, чтобы вернуть птицу счастья. А еще кто такая? В древнее время одна темная королева разрушила счастье принца Альфреда и его возлюбленной Анастасии. Увы, никто не смог им помочь. Перед смертью оба из них дали обещание защищать влюбленных и охранять наше королевство. Анастасия превратилась в птицу, и местные жители прозвали ее птицей счастья. Нам надо скорее найти художника и его спутницу. Интересней, интересней. Кто ко мне пожаловал? Дайте я вам погадаю, все расскажу, покажу. Вижу, любовь видать, все мысли о любви. Только что за тревога? Смотрю, приключилось что-то страшное. Не происки ли это темных сил? А нет, это чудовищная ошибка, которая может привести к печальным последствиям. Надо найти виновника, и я его вижу. Точно. Вот что нам было нужно. Надо найти виновника и заставить его вернуть все обратно. Что? Ты что, не помнишь, что сказал нам мудрец? Птица счастья наша единственная надежда. А цыганка, неужели ты не веришь? Не беспокойся, девочка, все будет хорошо. Я думаю, вам еще рано искать виновника. Да, красавица? Все должно быть по-другому. О, интрига! Надеюсь, у них все получится. Спасти чужую любовь и найти свою. А сейчас давайте все потанцуем, чтобы я вас пропустила дальше. Все встаем по парам. Я же творческая личность. Мне в жизни нужно танцевать, петь, рисовать. Ну и много-много разных дел. Ты куда ты пошел? Опять лизнуть пытаешься? Ну уж нет, пойдем. Наконец-то хоть кто-то пожаловал в наш гостеприимный дом. Что мы будем делать с Костей? Праздник скоро. Может, себя оставим? Да. Я самый ужасный трус на земле. Я оставил Мэри в беде, но понял это слишком поздно. Ее унесли вампиры. Мы должны ее спасти. Только вы можете помочь принцу и принцессе. Вы вместе. Да, я знаю. Но я даже никогда не сражался. Я же простой художник, я не рыцарь. Я думаю, что Мэри заслуживает того, чтобы ее спасти. Несмотря на некоторые ее поступки. Да. Я спасу ее. И пусть я ей не нравлюсь, может быть, но я все равно спасу. Она сделала мою жизнь ярче и светлее. О каких поступках ты говорил? Да это сейчас уже не важно. Держи, это меч принца Альфреда. Он придает мудрости тем, кому ее не хватает. Отлично. Теперь я готов. Вы пойдете со мной? Да. Давайте мою Мэри, иначе я... Остановись. Мне нужна будет твоя Мэри. Надоело уже сил нет. Да? Я вам очень признателен. Но где же она? Нам пора спешить. Ну, конечно, мы с вами ей отдадим. Меня заинтересовал твой меч. Думаю, он непростой, а я люблю непростые вещи. Держи. Нет, ты не можешь его отдать. Некоторые люди нуждаются в нем. Как интересно. Давайте заключим пари. Если мы, вампиры, побеждаем,
то забирайте все меч и Мэри. Если нет, то забирайте все и ступайте отсюда. Хотя... Сейчас Новый год. Давай тогда отдадим им все, что мы не взяли. Ждите. Ждите. Наступает ночь. Сон. Я так давно это ждал. Это приличие. Прости, что оставил тебя. Нет, я ни в чем не виноват. Это все из-за меня. И если бы не я, ничего бы этого бы не произошло. Теперь влюбленные сердца остались навек. О чем ты? Принц влюбился в меня. Я понимаю, он принц. Нет, ничего ты не понимаешь. Эти зелье он выпил случайно. Оно предназначено было для другого. У тебя есть возлюбленный? Да, я люблю его всем сердцем, но, увы, безответно. Почему ты молчишь? Я подумал, что единственным желанием сейчас это узнать, для кого было это зелье. Зачем? Я так привязался к тебе за все это время, Мэри. И сейчас мы просто разойдемся, больше никогда не встретимся. Почему? Ты уйдешь к своему возлюбленному. Мне идти недалеко. Зелье он не выпил, хотя я поставила было его на самое видное место в комнате. На мольберт. Мольберт? Это та самая бутылочка, Мэри. Почему ты не можешь ничего сделать? Враги идут с войной. С севера двигается буря. Сплошные несчастья. Внимание, внимание! Враг испугался нас, отменил войну! Буря не предвидится! Ураган ушел в другую сторону! А где моя возлюбленная? Ты ее целый день ищешь. Или покаяться? Ну, значит, какая? Я люблю только мою принцессу. Что я слышу? Здравствуй, принц. О, дорогая моя. У меня такое чувство, что не виделась вечность. Я так скучал по вас. Чего ж вы такая грустная? Должно быть, смеетесь надо мной? Я? Что произошло? Я не помню ни себя, ни весь день. С утра. Вы действительно ничего не помните? Я так и знал, что это дело не обошлось без заклятий. Я очень
очень рада видеть вас, принц. Вы улыбнулись мне, принцесса. Я люблю вас. И я вас, принц. Вот и закончилась наша история. Почувствовав, что радость вернулась в город, птица счастья прилетела. Любовь закрыта, ангел, сердец разбитый.